Всем привет! Сегодня собрала еще 17 литров клубники. Клубника уже у нас пошла мелкая, так как у нас очень сухо. Уже более 2 недель нет дождей. И дня 3 у нас показывает плюс 38 градусов в тени. Хотя нашла еще несколько крупных ягод. Это у меня сорт гигантелла. Вот такие крупные ягоды она дает. Ну, а клубнику я сейчас переберу, помою и заморожу.